Якщо говорити про таку персону як Пригожина, вже на останньому відтинку його життєдіяльності, чи можна його вважати теж певною мірою російським опозиціонером? Звісно, безусловно. І це якраз російський опозиціонер, якого стоило б вважати во многом. Я так більше даже скажу, що з военной точки зрения бойці ЧВК Вагнер. одни из немногих представителей подразделений, которым мы, как противнику, испытывали и испытываем уважение. Это не просто какие-то мобики, контрактники. И Пригожин, он же тоже, у него была определенная трансформация из абсолютно, там, так скажем, человека Путина изначально. Давайте вспомним его риторику уже под конец, вот там, буквально перед, там, незадолго до того, как был сбит самолет. Когда он в открытую критиковал и власть, и, и войну в целом. Так, я видуа ведомая. он говорит, что мы там ломились с дубинкой, чистопором. Да. Он, безусловно, враг. ЧВК, Вагнер, безусловно, враги. Но это те люди, которые, в отличие там, от многих представителей так называемой либеральной оппозиции, по крайней мере, у нас пользуются уважением настоящим. Наскільки коректно буде порівняти фінали Пригожина і Навального, адже вони обидва за фактом здалися на милість Путіна і були вбиті, є определенная логіка в подобному порівнянні, Но Навальний же був узником, якого просто казнили. по суті, А Пригожин був неудобною фігурою, з которой потрібно було щось робити. Решение, которое было принято, оно не было окончательно взвешенным. То есть, оно матиме последствия, вы думаете? Я думаю, да. Ты чему не напишу до конца? Давайте так скажем, есть основания полагать, что на него надавили через семью, mm -hmm. через там определенные такие вещи, и ну, в, в итоге он остановился. Не оставили выбора да. да? Ну, то есть, это не то, что там ему позвонили Лукашенко, он надумался. Mm -hmm. Вот. Ага. Я не думаю, что он ему звонил. А, он наверное, ведь так.